привет! Ты снова на нашем канале. Вот мы, как обещали, снимаем костер. У нас горит, и офигенно. Вы пропустили самое интересное, потому что наша хреновая оператор не настроила. Немножко подлетела от пара. Теперь он летает в небесах у нас. И задавает. А я ем скитов. Ой, видите, какой красивый. Смотри, как там красиво в телефоне. Да, Покажи. в телефоне Покажи. очень. Ну, у нас, конечно же, красивее. Да, намного красивее здесь, потому что на телефоне плохо, а у нас лучше. Да, у нас все хорошо. Ты что делаешь? Больше не кидаем. Больше ничего не кидаем. Просто теперь греем. Да. Мое лицо. У нас очень жарко лицо. Очень жарко. Очень холодно. А мне не жарко, потому что я сижу накрыл шапкой. О, какой огонь. Смотрите. Да, вчера мы только Смотрите. сбили бумагу. Я не вижу. Приходим и тупо сидим. Так, вот это Давайте это последняя бумага будет. Вчера была очень